Что? Женьки. Нет, тебе свет выключать, молоко нести в холодильник. Тебе свет выключать и молоко нести в холодильник. Ты меня сама забила, чтобы неудобно было вставать. Иди, неси. Скажи, кто с краю, тот и встает. Ну, ты с краю и встаешь, да. Неси все сладкое, прижала. Я танец танцую. Амаквинка, амаквинка, Ну вот, можешь музыку включать, когда одна, и танцевать. И это будет плюс. А я уже тебе стираю колонку. Я колонку. Ты мою маленькую колонку. Вон, одела наушники, включила себе музыку. И танцуй. Тут, может, похудеешь. Даже так же. Присядь. За диван держись. Мы вот так там делали. Ну. Ну там мы держались. Дверка же открыта будет, и мы вот так буду держаться. Или... Не согнусь, не согнусь. Стол упадет. Стол упадет. Подоконник вырвешь. Подоконник так вырвешь. Потихоньку надо. И танцуй, круговороты делай. Это будет. Да не так. А как? А просто крутить. Танцевать. И что еще? Вообще движение танца это движение. И это уже будет плюс. Чичибари, тири, бам, па. Худеть надо. Чичибари, тити-ба. А я могу скачать специальное приложение для худения, которое, там питание все идет. Все, не кричи, ложись.
Сними. Сними, пока нос не заболел. Я лечить тебе нос не буду. Позориться ходить по поликлиникам.